Доктор Комаровский. Почему ребенок во сне скрипит зубами? Скрипит зубами доктор Комаровский во сне днем, услышав хотя бы раз, как малыш во время сна скрипит зубами, большинство родителей пугается и начинает переживать. Медики это явление не считают болезнью, но в некоторых ситуациях оно может отрицательно сказаться на здоровье крохи. Обратившись к доктору Комаровскому, можно узнать, почему бывает скрежет зубами во сне и что следует делать родителям, которые долгое время слышат его с детской кроватки по ночам. Причина скрипа зубами во сне известна. Педиатр подтверждает, что скрип зубами во время сна, называемый медиками бруксизмом, встречается у каждого третьего-пятого ребенка в возрасте до 6-8 лет. Комаровский отмечает, что бруксизм бывает и у взрослых, но детей его диагностируют намного чаще, причем в большинстве случаев у мальчиков. По словам популярного врача, появление скрежета зубками связано с непроизвольным сокращением жевательной мускулатуры, вследствие чего челюсти ребенка бесконтрольно сжимаются. Наиболее частыми причинами бруксизма Комаровский называет эмоциональные встряски, отрицательный стресс или чрезмерную усталость. Из-за этих факторов, по словам известного педиатра, нервная система ребенка выходит из состояния равновесия, что проявляется разными симптомами, среди которых отмечает и бруксизм. Прорезывание зубов у детей первых лет жизни, а также смена зубов на постоянные. Комаровский отмечает, что дискомфорт из-за постоянного зуда и болевых ощущений заставляет детей постоянно тереть зубки друг от друга. При этом, по словам педиатра, такая причина чаще провоцирует скрежет зубами не в ночное время, а днем. Поражение челюстных суставов или нарушение прикуса. Как показывает статистика, бруксизм является частым проявлением этих патологий. Наследственность. В своей практике Комаровский отметил, что у детей тех родителей, которые скрипели зубами в детстве, бруксизм проявляется очень часто. Нарушение сна. Комаровский подчеркивает, что бруксизм нередко появляется у детей, которые страдают от ночных кошмаров, инуреза, сноговорения, лунатизма или храпа. Аденоидит, насморк или отит. Популярный врач отмечает, что при таких болезнях ребенок чувствует дискомфорт из-за заложенности или боли и в ответ скрипит зубами. Дефицит кальция, витаминов и группы, магния и аминокислот. По словам Комаровского, эти питательные вещества важны для нормального сокращения мышц. Если имеется их нехватка, у ребенка появляется судорожный синдром, проявляющийся бруксизмом. Недостаточную нагрузку челюстей. Если родители дают малышу мало твердой пищи, это тоже может стать причиной скрипа по ночам. Связь бруксизма с глистами. Комаровский подчеркивает, что бруксизм может появиться как у деток с гельминтами, так и у малышей, у которых гельминтоза нет. Хотя, по мнению известного врача, заражение действительно может усугубить проявление бруксизма, но точно такая же ситуация возможна и при отсутствии глистов в детском организме. Смотрите короткое видео по этому вопросу. Что делать родителям? Комаровский называет бруксизм неопасным явлением, которое в большинстве случаев проходит самостоятельно и не требует какого-либо лечения. Тем не менее, если оно беспокоит ребенка, очень часто возникает угроза зубам малыша, они могут повреждаться и расшатываться. Тогда родителям стоит показать ребенка врачам. Для лечения бруксизма известный педиатр советует обращаться к невропатологу и стоматологу, поскольку большинство детей причина скрежета зубами во сне могут устранить именно эти специалисты. Чтобы эмаль зубов не стиралась во время ночных скрипов зубами, Комаровский рекомендует прибегнуть к ношению специальной капы. Скрипит зубами доктор Комаровский во сне днем. Причина скрипа зубами во сне. Известный педиатр подтверждает, что скрип зубами во время сна, называемый медиками бруксизмом, встречается у каждого третьего-пятого ребенка в возрасте до 6-8 лет. Комаровский отмечает, что бруксизм бывает и у взрослых, но детей его диагностируют намного чаще, причем в большинстве случаев у мальчиков. По словам популярного врача, появление скрежета зубками связано с непроизвольным сокращением жевательной мускулатуры, вследствие чего челюсти ребенка бесконтрольно сжимаются. Наиболее частыми причинами бруксизма Комаровский называет эмоциональные встряски, отрицательный стресс или чрезмерную усталость.
Из-за этих факторов, по словам известного педиатра, нервная система ребенка выходит из состояния равновесия, что проявляется разными симптомами, среди которых отмечают и бруксизм, прорезывание зубов у детей первых лет жизни, а также смена зубов на постоянные. Комаровский отмечает, что дискомфорт из-за постоянного зуда и болевых ощущений заставляет детей постоянно тереть зубки друг от друга. При этом, по словам педиатра, такая причина чаще провоцирует скрежет зубами не в ночное время, а днем. Поражение челюстных суставов или нарушение прикуса. Как показывает статистика, бруксизм является частым проявлением этих патологий. Наследственность. В своей практике Комаровский отметил, что у детей тех родителей, которые скрипели зубами в детстве, бруксизм проявляется очень часто. Нарушение сна. Комаровский подчеркивает, что бруксизм нередко появляется у детей, которые страдают от ночных кошмаров, инуреза, сноговорения, лунатизма или храпа. Аденоидит, насморк или отит. Популярный врач отмечает, что при таких болезнях ребенок чувствует дискомфорт из-за заложенности или боли и в ответ скрипит зубами. Дефицит кальция, витаминов и группы, магния и аминокислот. По словам Комаровского, эти питательные вещества важны для нормального сокращения мышц. Если имеется их нехватка, у ребенка появляется судорожный синдром, проявляющийся бруксизмом. Недостаточную нагрузку челюстей. Если родители дают малышу мало твердой пищи, это тоже может стать причиной скрипа по ночам. Связь бруксизма с глистами. Комаровский подчеркивает, что бруксизм может появиться как у деток с гельминтами, так и у малышей, у которых гельминтоза нет. Хотя, по мнению известного врача, заражение действительно может усугубить проявление бруксизма, но точно такая же ситуация возможна и при отсутствии глистов в детском организме. Смотрите короткое видео по этому вопросу. Что делать родителям? Комаровский называет бруксизм неопасным явлением, которое в большинстве случаев проходит самостоятельно и не требует какого-либо лечения. Тем не менее, если оно беспокоит ребенка, очень часто возникает угроза зубам малыша, они могут повреждаться и расшатываться. Тогда родителям стоит показать ребенка врачам. Для лечения бруксизма известный педиатр советует обращаться к невропатологу и стоматологу, поскольку большинство детей причины скрежета зубами во сне могут устранить именно эти специалисты. Чтобы эмаль зубов не стиралась во время ночных скрипов зубами, Комаровский рекомендует прибегнуть к ношению специальной капы.